В душливом полне, когда не губу, в цветущем лугу и заросшем лагу, и еле качая тяжелые воды, река изогнулась в тугую дугу, и вяло колышет лиловые своды, клубящиеся тучи на том берегу, сгущаются силы неясной природы. Я слышу их рост и уснуть не могу, как темные мысли клубятся в мозгу, как в пыльные орды в живую пургу сбивают гонимые страхом народы. В безмолвии августа в душном стогу, в теплице безветренной влажной погоды сгущаются силы неясной природы. Я вижу их мощь и дышать не могу. Один изгаляется в узком кругу, взахлеб допивая остатки свободы. Другой проклинает недавние годы, а третий бежит, норовя на бегу еще и поставить подножку врагу, хотя их обоих накроют отходы. Осколки руды и обломки породы на всем горизонте, на каждом шагу сгущаются силы неясной природы. Я знаю, какой, но сказать не могу. Но в это же время над той же рекой, в лиловом дыму вымывая проходы, в ответ собираются силы такой, такой ослепительно ясной природы, что я ощущаю мгновенный покой. Уже различая друг друга в тумане, они проплывают над лесом травы. Имело бы смысл собираться заранее, но первыми мы не умеем, увы. И я засыпаю, почти замурлыков, в потоке родных переливов и бликов, плывя в роковую уютную тьму. У всех, кто клубится в лиловом дыму, всегда бесконечное множество ликов, но мы остаемся верны одному. Неясно, каков у них вождь и отец, неясно, чего они будут хотеть, неясно, насколько все это опасно и сколько осталось до судного дня, и как это будет, мне тоже неясно. Чем кончится, ясно, и хватит с меня.